Всем привет! Хотел бы поделиться своим опытом, как я вот делал втулочку вот сюда вот в частности. То есть здесь внутри сама втулка крутится, и она должна крутиться. Вот это вот старая, которую я вытащил. Вторую я еще вот не сделал, лежит только пока материал еще я буду делать. То есть купил я ролик фирмы Zekert натяжной. Все это вот болтается, люфтит, соответственно, хватит это месяца на 3-4, потом заново покупай и все делай. Соответственно, еще я делал вот такая текстолитовая, наверное, как правильно. Отрезал все это ножовкой, порезал где лобзиком, где как, кто у кого какой есть инструмент. Просверлил, вставил болт, зажал в дрель, либо в шуруповерт, я в частности в шуруповерт, и обтачивал там, зажал в тиски этот шуруповерт, обтачивал болгаркой, наждачкой, чем только не обтачивал. Ну, короче, вот результат вот такой, получилась вот такая втулка. То есть этот вариант проверенный. До этого у меня стоит сейчас, который я буду менять. Он уже умер. Но умерла одна втулка родная, которую я до этого менял, делал. Она до сих пор все ходит, ну, и работает. Так что с этими втулками, ну, 3-4 месяца, не больше он проходит. Есть у меня еще материал один, но из него что-то как бы не решился делать. Это вот такой вот материал. Вот я делал из него ролики на гриндер натяжные. То есть очень прочная штука. Ну, правда, делал мне ее токарь, но тем не менее. Ну, вот эту втулку я делал сам подручными. То есть, в принципе, у всех это в гараже или в сарае инструмент есть. Ножовка, там дрель или еще что-то. Поэтому сейчас вот разберу еще вот эту, вот помажу, потому что смазки там нету, это однозначно. Ну, если кому не сложно и неохота каждый раз лазить, вот это вот менять, там разбирать все, то потратить там час времени, полтора, сделать такую втулку. Может, у кого другой какой материал есть. Но у меня вот был вот этот. То есть родные втулки не ходят, они не ходят. Вот он изначально люфтит, изначально уже будет бить, и ролик будет ходить ходуном. Так что вот, если кому помогло мое видео, так ради интереса, так что спасибо.